Сегодня поговорим о том, что женщины не догадываются, скрывают. О том, что появляется почти у каждой женщины после 45-50 лет. О том, что может помешать полноценной жизни, как приводя к плохому настроению, головной боли, так и потере привлекательности в глазах любимого или самой себя. С вами доктор Лина Кёнигин. И сегодня речь пойдет о женском храпе. А главное, вы узнаете, что делать, чтобы его избежать. По данным исследования, почти у каждой женщины после 45-50 лет появляется храп. 8. Что же такое храп? В норме поток воздуха при дыхании проходит беспрепятственно по верхним дыхательным путям и проходит из носоглотки в легкие. И вот это место, оно свободно. Чаще храп возникает лежа на спине. Физиологически данный процесс выглядит приблизительно так. Засыпая, весь организм расслабляется, происходит снижение тонуса глоточной мускулатуры, расслабляется и мягкое небо. И мягкое небо провисает. Небный язычок тоже расслабляется и вибрирует при вдохе, издавая характерный звук. Храп условно можно разделить на опасный и неопасный. При условно неопасном храпе происходит вибрация язычка, о которой говорилось выше. Кстати, из-за храпа возникают частые микропробуждения и прерывания сна, в результате чего головной мозг не отдыхает полноценно. Поэтому нередко возникает постоянное чувство усталости. И выглядит это не очень красиво, когда рядом ваш любимый мужчина проснулся ночью от вашего храпа, согласитесь. При опасном храпе можно на несколько секунд остановить дыхание, ночное апноэ и приток кислорода, что приводит к гипоксии органов и тканей, но в первую очередь мозга. Человек может даже умереть во сне. Условно неопасный храп можно лечить народными средствами, а вот при опасном обязательно нужно лечение у специалиста. Кроме того, причины возникновения храпа могут быть связаны с лор-заболеваниями, которые приводят к сужению просвета дыхательных путей. Особенности возникновения храпа у женщин связаны с гормонами. Это снижение функции щитовидной железы, например, гипотиреоз, диабет, возрастные изменения, а именно снижение уровня эстрогена в связи с менопаузой. Поэтому обязательно нужно, кроме лора, обратиться к эндокринологу. Если специалисты исключили свою патологию, то посмотрите на свой день и привычки, нет ли чего-то, что способствует храпу. Как бороться с храпом? Устранить причину. И общие рекомендации, которые помогут меньше храпеть. Это отказаться от вредных привычек, заняться проблемой лишнего веса, ужинать не позже, чем за 2-3 часа до сна, соблюдать режим дня, приподнимать на ночь изголовье на 7-10 см, при простудах и ринитах полоскать горло водой, в которой предварительно добавлена капля масла перечной мяты, спать на боку, использовать ортопедические подушки. Как вспомогательный метод я рекомендую простые упражнения, которые укрепят мышцы верхнего неба и помогут бороться с храпом. Первое, что я рекомендую, это пение. Пение отлично тренирует мышцы мягкого неба. Пойте громко, весело и часто. Пение поднимает настроение, пойте романсы. Это так красиво. Произносите звук «и». Ежедневно 30-40 раз нужно с усилием повторять звук «и». Такое упражнение тренирует мышцы стенок глотки и язычка. Или, как его альтернатива, крепко зажать в зубах деревянную палочку на 3 минуты. Повторить каждый вечер перед сном. Вместо палочки можно взять ручку, карандаш, ложку. Следующее упражнение. Максимально высунуть язык изо рта вниз на несколько секунд, после чего вернуть в естественное положение. Повторить 30 раз, утром и вечером. И последнее простое упражнение. Плавные круговые движения нижней челюстью по ходу часовой стрелки и против. При этом помогая себе рукой. Повторить также 30 раз утром и вечером. Желаю вам хорошего сна, хороших сновидений и улыбка любимого при пробуждении. Будьте здоровы, счастливы, любимы.